Bonjour. Bonjour. Bienvenue. Добро пожаловать к нам на кухню. Мы не можем без вас жить. Надеюсь, что вы по нам тоже соскучились. On aime bien faire des surprises comme ça. Oui. C'est vrai, hein? Bah oui. Je dis que nous manque trop. Oui, c'est ça. C'est ça. Comme il y a dimanche, il n'y a rien. On s'est dit aujourd'hui est vendredi. Да. Так как у нас в воскресенье, скажем так, нету никакого эфира по готовке. И сегодня я знаю, что праздник в России, так что поздравляем вас. Bon fête. Bah oui, bonne fête. Bah oui, c'est bonne fête aujourd'hui, Да. bien sûr, absolument. Поэтому предлагаем вам в честь праздника сделать небольшой и очень простой десерт, который, я думаю, что вам понравится. Bonjour. Bonjour, bonjour. Nous sommes aussi. Nous aussi. Voilà. Ouais. En fait, comme la dernière fois on a fait un phare breton, ça a plu beaucoup. Вот. Я так понимаю, что фар бретон очень многим понравился, это был хит, очень многие мне присылают результаты работ, и действительно говорят Доминику спасибо большое, что очень вкусно. Я надеюсь, что этот десерт тоже вам понравится, и мы будем ждать результатов вашего клафути. Oui, on va faire un clafoutis. Oui. Ah oui, un clafoutis, c'est très simple, hein. Vous allez voir, ça dure un quart d'heure. Да, это очень, правда, быстро и очень легко. И это действительно очень-очень вкусно. Во всяком случае, в прошлый раз, когда готовил Доминик, ну, в принципе, это блюдо ушло буквально за 10 минут. Мы все вчетвером его очень хорошо съели. C'est bien? Oui, c'est bien. Окей, bonjour. Ну что? Alors, on va commencer par une première chose, c'est qu'on va déjà mettre le four à chauffer. Да, мы сразу же поставим, наверное, разогревать нашу духовку. Сейчас, оп. Voilà. Tac. Да, так. Voilà. Tu mets le four... Alors, on va mettre le four à chauffer, on va le mettre à 180 degrés, donc on va mettre en chaleur tournante. На 180 градусов, но у нас она с конвенцией. Ok, voilà. On met en préchauffage. Так что мы быстро ее уже разогреваем, потому что действительно все готовится очень-очень быстро. Voilà. Alors maintenant, on va passer aux ingrédients pour notre fameux clafoutis, d'accord? C'est très simple. Alors, tiens, venez avec moi, je vais vous montrer. Мы идем за тобой, Доминик. D'accord, il va nous falloir donc du beurre. Нам нужно будет масло. Il va nous falloir 60 grammes de sucre. 60 грамм сахара. Ouais, d'accord. 100 grammes de farine. 100 грамм мука. Il va nous falloir 4 œufs. 4 яйца. D'accord. 20 centilitres de lait. 200 миллилитров молока. D'accord. Une pincée de sel. Немножко соли, прям щепотку. D'accord. Nous avons besoin de la vanille. Alors là... Ванильный сахар либо в саше, одно саше, либо сироп ванильный. D'accord, voilà. Donc ça, c'est du sirop de vanille. Et nous avons aussi, pour finaliser, du sucre glace. И также для завершения нашего десерта нам понадобится сахарная пудра. D'accord. Соль. Il nous manque quelque chose. Tu as pris le beurre salé? Bon, j'ai pris le beurre salé, mais ça n'a pas beaucoup d'importance, c'est ce que je fais tout le temps, d'accord? В принципе, Доминик взял полусоленое масло, но вы не обращайте внимания, то есть можно обычное масло использовать. Je vais pas mettre de sel. Ouais. Ah oui, si on prend du beurre doux. То есть, если вы берете обычное масло, то, в принципе, нужно будет щепотку соли добавить. Если Доминик берет масло именно полусоленое, то соль он уже не будет добавлять. Voilà, donc moi je vais me servir de ça. Je ne mettrai pas de sel dans ma pâte, mais je me servirai de ça. Mais c'est très important, oui. Si on ne prend pas les cerises, c'est pas Но самое главное, что Доминик не сказал, конечно же, нам не хватает основного ингредиента, и это, конечно же, вишня или черешня. C'est cerises surgelées, donc qui sont donc dénoyautées. У нас уже черешня была замороженная, поэтому мы ее уже чуть-чуть разморозили. В принципе, можно готовить с вишней, которая свежая. У нас 600 граммов черешни, и она без косточек. Вообще, oui, je veux dire à propos de l'original que c'était pas dénoyaté habituellement. Bah oui, parce qu'en fait, c'est la surprise, ça fait comme une crème un petit peu. Arrête. Вообще, в традиционном блюде масло вообще ориентировочно 40 грамм нужно будет. Mais attends, mais tu vas mettre les 40 grammes salés pour le fondu ou...
Oui, bah, je vais pas saler. Donc, comme je vais pas saler, je vais pas mettre une pastille de sel. Окей. Voilà. Так вот, раньше в традиционных клафути использовали вишню с косточками, потому что косточка дает небольшой такой миндальный привкус. Ну, с косточками все-таки неудобно есть сам десерт, поэтому все-таки мы предпочитаем готовить без косточек. Но кому нравится вот этот миндальный привкус, и кто хочет ощутить этот миндальный привкус в этом десерте, то вы можете взять миндальную пудру, буквально ложку миндальной пудры на этот десерт. Мы разогреваем наше масло. 40 грамм масла нужно нам растопить. Voilà. Bon, je garde le beurre pour l'instant parce que je vais beurrer après je vais beurrer ma... Alors là, je vais faire fondre le beurre. J'ai dit fondre le beurre, d'accord? J'ai pas dit, faut pas le faire cuire, hein, c'est très important. Да, то есть мы только его с вами растопим, но ни в коем случае мы его не поджариваем. Voilà. Nous sommes d'accord? Je fais fondre mon beurre. Alors, ensuite, qu'est-ce que je vais faire? C'est très simple. Je vais donc mettre mes 100 грамм de farine. То есть теперь он выкладывает 100 грамм муки. D'accord. Je vais y mettre aussi donc mon sucre. Сахар. Alors, si j'ai un sachet de sucre, je dirais donc vanillé, je vais le mettre maintenant. Если у вас ваниль именно в саше, то тогда вы высыпаете сразу. Так как у нас сироп специальный кулинарный, мы чуть позже его будем добавлять. Donc, теперь мы это перемешиваем. Là, ce que je vais faire, c'est que je vais tout simplement mélanger. Donc, j'ai mon sucre vanillé, donc je vais le mélanger également, d'accord? Voilà. Pendant ce temps-là, mon beurre, il va être en train de fondre, d'accord? Voilà. Je surveille, il ne faut pas qu'il roussisse. Да, то есть главное, чтобы он не изменил цвет. Ну вот ваниль-эссенция, у нас тоже ваниль-эссенция. В принципе, можно добавить либо одну столовую ложку ванильной эссенции. У нас сироп немножко более легкий, поэтому мы чуть больше добавляем. Voilà, donc maintenant, qu'est-ce que je vais faire? Je vais tout ça, je suis en train de mettre des petits, voilà, tout simplement. Voilà, je surveille quand même mon... D'accord. То есть главное, чтобы у нас масло не подгорело, просто оно должно быть растопленным. Voilà, je pense que là, c'est bientôt prêt. Là, je peux le couper, d'accord? Là, je le coupe, voilà, comme ça, je le garde de côté pour l'instant. Ensuite, je vais prendre... Теперь он добавляет яйца. Voilà, hop, je mets un œuf. Et qu'est-ce que je fais? Eh bien, je vais tout simplement... Начинает это все размешивать. Je vais incorporer mes œufs au fur et à mesure. Une fois que ma pâte là commence à s'épaissir un peu, je vais mettre le second. Je vais recommencer. То есть, как только он сейчас размешает это яйцо, он добавит следующее яйцо. И так далее, пока все 4 яйца не попадут у нас в эту миску. Je vais pas mettre les coquilles parce que voilà. Parfait. Et voilà, et je continue comme ça, ainsi de suite, jusqu'au 4e. Wow, c'est très rapide, hein, vous savez. Oui. Le temps de faire chauffer le four, ça y est, c'est prêt. Hein. Действительно, это очень быстро готовится, поэтому, то есть, как только вы закончите все этапы приготовления, у вас уже будет духовка готова к принятию вашего клафути. Мука, мука, qu'est-ce que nous mis déjà dans le bol, tu as mis quoi? J'ai mis la farine, le sucre. J'ai mis 100 grammes de farine. 60 граммов сахара, 100 грамм муки. 100 грамм de sucre. Hein. Oui. И если бы у нас был ванильный сахар в саше, да, то есть мы бы добавили его уже, но так как у нас сироп, мы его добавим чуть позже. Voilà. Мы готовим клафути. Voilà. Масло у нас 40 грамм. 100 грамм муки. В принципе, я когда закончим эфир, я выложу ингредиенты все и сколько нужно в граммах что. Но уже способ приготовления вы увидите как раз в видео. Видите, мы мешаем очень хорошо, чтобы у нас не было комочков. Voilà, donc là, quand tout est bien mélangé, hein, que la pâte est bien onctueuse,
Как только у нас все размешалось до однородного состояния, мы сейчас будем уже вливать молоко. Voilà, maintenant je vais rajouter mon beurre dedans. On est encore un petit И peu là. также наше масло. Voilà. Voilà, maintenant je vais rajouter mon beurre fondu dedans. D'accord, Добавляем наше растопленное масло. 40 grammes, on dit. 40 грамм растопленного масла. 40 grammes. То есть у нас оно уже полусоленое, поэтому мы не добавляем щепотку соли. Если у вас берется обычное масло, то вы добавляете щепотку соли. On va pas tarder à entendre le four qui va faire bip bip bientôt. Ah Bah oui, je pense, hein. Bah Наша oui. духовка скоро нам скажет, я Voilà. готова. Et maintenant, on va donc incorporer. Donc ça, il faut incorporer tout doucement le lait, d'accord? Faut mélanger tout doucement. Венчиком тоже можно, конечно, просто Ага. Доминик почему-то взял сегодня деревянную ложку. Обычно венчиком мешает. Voilà. Видимо, ему так удобнее. И мы теперь потихоньку вливаем молоко и также размешиваем. De façon à avoir une pâte bien onctueuse, hein, voilà. То есть у нас, в принципе, достаточно жидкое должно быть тесто. Voilà. 20 centilitres, hein. 200 миллилитров у нас молока. Voilà. Regardez-moi, c'est pas joli ça? Oh, une fois qu'on va incorporer la vanille dedans, ça va déjà sentir très très bon. Voilà. La dernière fois qu'on en a fait un, il a duré qu'une soirée en fait. Hein. Ah oui, qu'est-ce que j'ai dit? La dernière fois, c'est très rapidus. Bah C'est oui. 10 minutes et ça finit. Et voilà. Donc voilà, j'ai incorporé Добрый donc день. mes 20 centilitres de lait, d'accord? Мы добавили наше молоко. Vous voyez, voilà. Видите, у Maintenant, нас- je vais incorporer ma И vanille. мы добавляем еще ваниль. Voilà. Et voilà. О, Et ça- наша духовка ben готова. oui, ça a Ну, bipé, а мы hein, практически тоже уже готовы. Là, dans le timing, c'est super. Hein. T'as vu un Ouais. peu? Voilà. Et ben voilà. Maintenant, on a préparé notre pâte. Nous sommes d'accord. Donc, j'ai pas mis de sel, hein, d'accord, parce que le beurre, il est déjà salé. Ой, d'accord. qu'est-ce que j'ai Ok, dit. tout simplement. Доминик говорит по поводу соли, что он не добавляет соль, потому что у него уже масло Voilà. полусоленое. Bon. Окей. Alors, maintenant, on va récupérer. Alors, une petite chose importante quand même sur le clafoutis. Faut prendre un plat assez haut quand même. Parce То есть нужно parce que ça брать блюдо достаточно высокое. Да, оно жидкое тесто, но не волнуйтесь. То есть это так нужно. Должно быть достаточно высокая форма, потому что наш клафути будет подниматься. Духовка 180 градусов. bon, j'ai les mains propres, hein, forcément. Hein, parce que, У меня, говорит, руки чистые. И Voilà. мы смазываем нашу форму маслом. Et là, je vais beurrer mon plat en fait. Hein, tout simplement. Voilà. Quand l'homme prépare pour les femmes avec l'amour, Comment? quand l'homme Oui. prépare avec l'amour pour sa femme, N'est-ce pas? oui, Bah oui. c'est... C'est bien. Oui, tu peux regarder ça tout le temps. C'est pas moi, c'est quelqu'un. C'est quelqu'un qui a dit ça? Oui. D'accord, ok. C'est très Je bien. t'ai traduit. D'accord. Я перевела ваш текст, что как приятно смотреть, когда мужчина готовит для любимой женщины. Non, mais comment séduire une femme? Comment on séduit une femme d'ailleurs? Comment on séduit une femme quand on est français? Quand on la séduit, on la séduit en faisant à manger. Как мы еще больше привлекаем нашу женщину, и как мы ее добиваемся, мы еще и готовим для нее, конечно oui. же. Après un bon repas comme ça, hein, После хорошего ужина la femme est très contente après ça. женщина будет очень довольна. D'accord, voilà. J'ai un petit peu de main pour que je me- Спасибо. Так, видите, очень хорошо смазано наше блюдо. Кстати, некоторые еще в рецептах, скажем такой, есть лайфхак, иногда посыпают чуть-чуть еще после масла, мукой присыпают это блюдо, но Доминик этого не делает. В принципе, то есть это как бы не принципиально. Alors, bon, maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? C'est très simple. D'abord, je voulais rajouter quelque chose quand même, d'accord? Tu veux? Qu'est-ce qu'il y a de plus sexy qu'un homme avec un tablier de cuisine?
Что более сексуальное, чем мужчина, который в фартуке на кухне? C'est pas vrai? Bah si, c'est vrai. Oui. Bah alors, un homme avec un atelier de cuisine, c'est très sexy. Enfin, Ouais. voilà. Bon, alors, on n'a pas terminé, on va quand même continuer notre plat. Alors, Je là, pensais que c'est question. Comment c'est Je question? pensais que c'est Ah non, question. pas C'est question. quoi? C'est C'est une quoi? affirmation. Это был не вопрос, это было утверждение. Voilà. Je sais pas, vous n'êtes pas d'accord avec moi? Вы не согласны? Je pense, vous êtes d'accord avec moi, d'accord. Bon, alors, qu'est-ce qu'on va faire maintenant? Alors, évidemment, comme nous, on a pris des cerises qui sont surgelées, ça dégorge un peu. Так как Alors. у нас размороженная вишня, ну у нас, правда, черешня, да, то есть вы можете черешню брать, вы можете вишню брать, он ее выкладывает сейчас на салфетку, да, то есть на кухонное полотенце, чтобы она немножко, скажем так, отдала вот ту жидкость, которая еще в ней осталась, да, то есть чтобы она у нас все-таки без лишней жидкости была, потому что, видите, когда она начала растаивать, да, то есть нужно все деликатно делать, брать вашу черешню, да, то есть так как она как женщина, нужно с ней относиться с нежностью. Où elle peut trouver le magicien comme toi? Он не знает, где вы сможете найти такого волшебника. Dans YouTube. Dans YouTube? Mais tu rigoles. Je suis dans YouTube. Он говорит, я, говорит, для вас всегда на YouTube можете вы меня найти. Voilà, donc là maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? On va tout simplement déposer les cerises. И теперь мы выкладываем нашу черешню в блюдо. Délicatement, on va déposer les cerises dedans, comme ça. Comme ça, tout doucement, tac, tac. Tu es seul et unique. C'est gentil, merci. Voilà. Ah bah vous pouvez venir nous voir. Hein. Я могу даже вам сказать, что эту ложку я привезла из России. Это моя любимая ложка. Да? Хотя я здесь тоже видела как-то тоже ложку с дырками, но не помню даже где это видела. Еще так удивилась, что во Франции наконец-то я увидела ложку с дырками. Voilà, comme ça. Alors, il faut quand même rappeler que le clafoutis, ça se fait avec des cerises, mais ça peut se faire aussi avec autre chose. Мы делаем клафути, и в оригинальных рецептах это всегда черешня или вишня, но также можно делать совершенно с разными продуктами. C'est abricot, oui, le pomme, ananas, ananas, non, c'est pas ananas. Ananas, rhubarbe, on peut faire avec pratiquement tout, sauf les bananes en fait. Мы, в принципе, можем это делать со всем, кроме банана. Очень хорошо с яблоками также идет, очень хорошо с абрикосом, с грушей. То есть это действительно тоже будет очень-очень вкусно. Voilà, bon, là c'est bien sec. On va donc pouvoir les positionner dedans. Je vais prendre ma cuillère qui est là, voilà. Comme ça. Bon, je les positionne comme ça, après je vais toutes les répartir dans le plat, dans le fond du plat. Il faut bien les répartir après, d'accord? Voilà. То есть он осторожно все это выкладывает. У нас 600 граммов. Voilà. Да, конечно, сохраню. Et voilà. Et maintenant, je vais m'amuser à les répartir un petit peu, de façon à ce que, quand on va couper les parts, tout le monde ait bien des cerises, hein, parce que sinon, il va y avoir un petit problème, il va y avoir des jaloux après. Говорит, нужно все разъединить хорошо, чтобы никто не ревновал друг к другу. Voilà. Bon, ça, c'est pas mal. Hein. Pas mal du tout. Доминик вообще как бы не кулинар по профессии, это, скажем так, его хобби. Вообще он работал у меня директором сети бутиков прет-а-порте мужской одежды Dormeuil почти 20 лет. On va reprendre ça, on va mélanger. Так, ну что, мы еще помешаем. Et là, on va verser dans le plat. И будем мы с вами... Да-да-да, кстати, очень похоже, есть что-то общее с шарлоткой. Voilà. Et là, on va verser dedans, doucement. И мы начинаем поливать. И посмотрите, он специально ложку вот эту подставляет. Vite, hein, для того, чтобы у нас черешня не ушла со своего места. Если, да, то есть очень осторожно вливаем. C'est magnifique, regardez comme Смотрите, какая красота у нас уже получается. Ça sent déjà très bon la vanille, c'est excellent. Allez, hop, voilà, on a terminé. Nous avons terminé. Regardez, c'est pas beau ça? Bon, après on va parler cuisson quand même, d'accord? Da. Ok. Donc là, on va donc mettre
pendant 20 minutes. Вообще 20 минут при 180 градусах. Et voilà, on le met au four, comme ça, hop, et on est parti pour 20 minutes, d'accord? 20 minutes. Qu'est-ce qui va se passer? Il va se passer, c'est que ça va gonfler, ça va, tu vois, ça va gonfler. То есть он начнет подниматься, он начнет, да, то есть у нас утолщаться. И, в принципе, самое главное, не открывайте духовку, пока это все готовится, иначе оно осадит. 20 minutes, да. Voilà. 20 minutes. Je vais quand même vérifier. Можно и смородину можете делать, абсолютно все можно делать. J'ai vérifié. Ça va venir vite, en fait. Да, то есть достаточно быстро сейчас. Il faut le vin. Le vin, ah bah on a du vin justement. Alors, parce que il faut ces fêtes de journée de Russie, il faut vin. Alors qu'est-ce qu'on va boire? On a trois possibilités. On a du vin blanc. On a Chablis, on a Bourgogne-Ligoté, Saint-Brie. Tu peux traduire? Есть несколько возможностей, вариантов. Можно белое вино, Chablis, Bourgogne-Ligoté, Saint-Brie. Nous devons avoir quelque chose de très bien aussi. У нас есть Miraval, Rosé, очень тоже подойдет. Voilà, on a ça. Et sinon, nous avons également, on a déjà entamé ce midi. Да, но мы уже сегодня открыли вот это вино. Это о Медок, да, то есть это Chateau La Chicane. 2016 год. Кстати, рекомендую. Очень-очень приятное вино. Немножко кислинка в начале, потом просто взрыв таких красных фруктов во рту. Очень такое округленное, сбалансированное вино. Прям очень рекомендую, мне очень понравилось. Alors qu'est-ce qu'on fait? On ouvre quoi? On ouvre pas, on va prendre un petit verre de vin rouge peut-être? Oui. Oui, un petit verre de vin rouge. Okay. Ну ладно, мы не будем розовое, мы продолжим красное. Allez, За праздник. Bon, déjà tu sens un petit peu dans le frigidaire comme dans le... Dans le four, oui. Уже начинает, да, то есть уже вкусно пахнет. Allez, on va aller chercher 2 gros verres, d'accord? 2 beaux verres à vin. Конечно, когда вы, если вы будете брать саше ванильное, то вообще аромат еще более стойкий будет, да. D'accord, voilà. De toute façon, on mettra les photos après dessus. Ouais. Alors, ce que je propose, c'est que l'on prenne tout simplement, regarde, on va donc mettre un petit coup de vin. Qu'est-ce que tu en penses? Allez, viens. Allez. Bon, ça, c'est parce que c'est la fête de quoi aujourd'hui? Parce que c'est la fête de quoi? La fête russe, mais c'est quoi? Le 12? Le 12, c'est la fête de Russie. La fête de la Russie? Oui. D'accord. Oui. Mais en fait, c'est pas normal. Non, mais c'est pas normal. On fait pas la fête de la France. À part le 14 juillet. Он говорит, вот удивительно, говорит, в России много так праздников, говорит, вот у нас, например, только 14 июля есть, но это вообще день взятия Бастилии, а у нас нету праздника Франции, упустили. Mais c'est un prétexte pour boire un coup, это, говорит, у вас повод просто поднять бокал, новый праздник. Je pense que c'est ça, d'accord. Bah nous, on va en profiter, on est en France. Мы тоже будем праздновать. С 2 слоями разных ягод я не делала, то есть во всяком случае как бы мы не пробовали этого, да, то есть не могу сказать, что получится, но вот мы делали прошлый раз, у нас было немножко маленькое блюдо, и поэтому у нас очень высоко он поднялся, вот, поэтому сегодня Доминик взял все-таки большое блюдо, он сказал, что все-таки большое блюдо это лучше. И в прошлый раз мы ставили вообще по традиционному рецепту, этот рецепт называется рецепт бабушки. Там на 10 минут было на 210 градусов, и потом опускалось до 180, и еще ориентировочно 15 минут делалось. Но как бы по вот нашему опыту мы поняли, что это достаточно много, и лучше вот 20 минут 180 градусов. Ну а там уже в зависимости от вашего блюда вы можете посмотреть, если блюдо действительно большое, то есть форма для выпекания, и там она, например, из керамики, потому что в прошлый раз у нас еще стеклянная форма была, все-таки немножко меняются, скажем так, в зависимости от того, какая у вас форма и из чего эта форма. Поэтому можно будет, например, там продлить немножко время. Повод найдется. Ага.
Как узнать, что клафути? Это очень просто. Во-первых, оно поднимется, оно подрумянится, то есть, как бы, parce que la personne demande comment nous pouvons connaître que la clafoutis est prête. Ah, ça va être simple. Bah oui, c'est la montée. Mais en fait, il va monter. Alors, c'est important, il va monter, d'accord, le clafoutis. То есть, оно поднимется. Il faut qu'il dort un peu sur le dessus. И чуть-чуть, чтобы оно было подрумяненное сверху. D'accord. Il faut compter, là on a mis 20 minutes, d'accord, à peu près. C'est la durée normale de cuisson, 20 minutes. То есть ориентировочно действительно нормальное как бы время готовки это 20 минут. Но вы смотрите по вашей форме, то есть нужно просто следить за ним, но ни в коем случае pas ouvert les... De quoi? Pas ouvert le four. Non, en fait, nous avons, c'est un four à chaleur tournante, d'accord. То есть у нас вообще еще и все-таки с конвенцией плита, поэтому достаточно все быстро происходит. То есть, в принципе, у нас вот с 180 градусов. Si c'est un four traditionnel qui n'est pas tournant, il faut mettre à 100 à 210. То есть, если у вас обычная духовка без конвенции, то, в принципе, вы сначала ставите на 210. Four, pas grill, hein, four, да, то есть именно духовку. Voilà. On le laisse 10 minutes. Мы оставляем на 10 минут. Et après, on baisse à 180. И потом мы уже уменьшаем до 180. 10 minutes. Еще 10 минут. Et c'est tout. И все. И оно будет готово. Au bout de 20 minutes, vous le sortez, d'accord, et vous le mettez à refroidir, tout simplement. То есть вы немножко оставляете ее где-то 10 минут еще в духовке, и после этого вы вынимаете ваше блюдо, и, то есть, в принципе, можно подавать, лучше подавать немножко охлажденным, потому что горячим оно достаточно плохо будет резаться. Voilà. Chez nous, oui. Barbecue et gâteau avec le pomme. Vous êtes super. J'étais entrée dans le direct et je veux bien aller à Paris. C'est mon pays préféré. Спасибо большое. Мы рады, что вы случайно зашли к нам, но остались, и мы вас ждем в Париже и во Франции. Черешня, она поднимется в любом случае, да, то есть... Как любят есть французы, горячий или холодный, с чем? Смотрите, то есть мы, когда его вынем из духовки, он чуть остынет, потом его Доминик посыпет ванильной пудрой, и, в принципе, можно подавать к столу. Alors, bon, faut rappeler quand même que le plat, il faut quand même que ça épais, parce qu'on va voir, ça va monter, ça va doubler de hauteur. То есть получится, он практически должен увеличиться в 2 раза. D'accord. Bon, on va se fier peut-être. Santé! Santé à vous! За здоровье! Et puis j'espère qu'on se verra bientôt. И надеяться, что мы увидим вас скоро уже в реале. Mais tu sais, il peut proposer en même temps, tu sais. Je vous propose, on peut faire atelier ensemble. On peut faire l'entrée, le plat de résistance et le dessert ensemble. Et après, on déguste ensemble. И клубника пойдет. Все пойдет, единственное, что кроме бананов. Вы приезжаете к нам, и мы делаем ателье вместе, кулинарный класс. Будем готовить вместе и закуску, и основное блюдо, и десерт. Oui, c'est une femme qui habite en Allemagne. Elle a à cuire dans les chambres les fraises. Oui. Et elle dit, elle demande, nous pouvons faire avec le fraise. Oui, on peut faire avec les fraises, bien sûr. Да, конечно. Il ne faut pas qu'elles soient trop mûres, parce que bon, on voit bien quand même que les cerises sont quand même. То есть единственное, что смотрите, чтобы клубника прям была не переспевшей, да, то есть как бы достаточно плотная консистенция. Oui, idéalement, il faudrait faire un fraisier avec, ce serait bien. А вообще с клубникой лучше делать фрезье. Это тоже очень вкусно. Mais il faut faire. Ah, il faut faire. Dans une prochaine séance. В следующий раз он сделает фрезье. Тоже очень вкусное, готово. Tu sens déjà comment ça sent bon là? Ça sent bon. И вот посмотрите, оно уже начало подниматься. Надеюсь, вам видно немножко. Il faut surveiller tout simplement. Да, en fait, commence à monter là-bas. Да, oui, ça monte, je te dis. Commence à monter là-bas. Вот. Alors de toute façon, on peut le manger ce soir, hein, parce que là, il va refroidir très rapidement. Il va cuire, d'accord, 20 minutes, on le dépose, et puis on va dire qu'1 heure et demie après, on peut le manger. Donc s'il prépare maintenant,
Ils ont tous les ingrédients, ils peuvent le manger ce soir. То есть, в принципе, если вы сейчас приготовите это, то есть буквально через там 1,5 часа, это, ну, через час, да, то есть когда это все остынет, вы можете уже подавать к столу и кушать. Faut demander au mari de mettre le tablier et de préparer. Главное попросить вашего мужа, чтобы он сделал сюрприз в честь дня, в честь праздника к Дню России. Bon appétit. C'est très bien. Bon, bah écoute, ça se passe pas très bien. On va peut-être pas attendre, peut-être si. Tu sais, il monte déjà, tu sais. Bah oui. C'est combien ça restait encore? Oh, il reste combien? Il doit rester. Il reste encore 10 minutes, on a mis la moitié du temps. То есть у нас осталось буквально 10 минуточек, да, то есть мы пока с вами, и видите, уже начинает, он немножко плохо видно, конечно, через стекло, потому что, ну, он действительно поднимается, и он начинает прям вот золотистого цвета становиться, особенно по краям. Ой, запах. Les arômes. Ah oui, c'est très bon. Если у вас есть какие-то вопросы, пока мы с вами, о чем бы вы хотели, чтобы мы сделали следующий эфир, может быть, действительно интересно какое-то приготовить тоже блюдо или десерт, или, там, не знаю, может быть, просто прямой эфир на какую-то тему сделать. C'est très bon ton tablier. Вообще, этот фартук Доминику дарили на праздники Beaujolais Nouveau. Да. У нас есть кепочки и фартуки с этого праздника. Это очень действительно интересное действие. И когда вы приезжаете на праздник Beaujolais Nouveau, безумно интересно, то есть вам даже вешают на шею бокал, знаете, как на коровку колокольчик, и вы ходите с этим бокальчиком и совершенно бесплатно дегустируете у всех представителей Beaujolais Nouveau как раз новое вино. Клубничное, фрезье. La prochaine fois, tu peux faire le fraisier, s'il te plaît. Oui. Ah oui. Oh, bah là, il va falloir quand même un peu plus de temps pour préparer le fraisier. Луковый суп мы уже готовили, он есть на Ютубе. Там 2 части, имейте в виду, потому что в одну часть у нас не поместилось. Если возможно, блюдо, но из продуктов, которые можно найти в России, чтобы повторить. Мы стараемся, в принципе, делать практически все, что можно найти в России, потому что иногда меня там просят фуагра, но фуагра это очень сложно, да, то есть будет в России. Tu peux préparer aussi quelque chose avec le canard. Bah, j'ai déjà fait un canard. Non, tu peux faire. Tu peux faire un canard. Non, un canard à l'orange, c'est très bien. Утка в апельсинах очень вкусная, он может сделать тоже. Bon. Le canard laqué, je ne ferai pas parce que c'est pas de notre pays en fait. Hein. C'est plutôt au pays le canard laqué. Hein. Arrête. On va faire plutôt une tradition française, d'accord? Bon, il y a plein de recettes du niveau du canard, de toute façon. У нас очень много рецептов с уткой, говорит, потому что французы вообще они немножко утиные. Et très bien. Bon, ça monte. Из грибов тоже есть и крем-суп из грибов очень вкусный, круассаны, да, с луком паре. Кстати, а лук паре вообще есть в России? Можно найти? Потому что я как-то, когда жила в Самаре, я не встречала, поэтому мы как-то с ним и не готовим. Mais ils peuvent retrouver toutes nos recettes dans YouTube, de toute façon. Oui, qu'est-ce que j'ai dit, le супоньонки. Мы, в принципе, я все рецепты, вообще все прямые эфиры, будь то экскурсии по Парижу, будь то просто прямые эфиры про вино или наши кулинарные классы, я все выкладываю на YouTube. Attention, je ne suis pas professionnel, je suis autodidacte, d'accord? Voilà, je fais de mon mieux. Он говорит, я, конечно, не профессионал, но все же готовлю для вас. Je ne suis pas professionnel, j'aime bien la cuisine. Я посмотрю. Et on voit que ça monte quand même, d'accord, voilà. On voit que ça monte, voilà. Et ça commence à dorer. Да, и начинает уже у нас такого золотистого цвета становиться. Ça sent très bon, comment ça sent bon déjà là. C'est magnifique, c'est splendide. Hein? Ouais, j'aurais voulu être un artiste, mais bon, c'est pas possible. Он говорит, я хотел быть артистом, но это невозможно. C'est très bien, c'est parfait.
Voilà, bon, c'est une petite surprise qu'on a fait comme ça. Artichaut et avec le asperge, si tu peux préparer aussi quelque chose. Oui, on peut faire avec asperge, oui, bien sûr. Ouais. Вот. Артишоки вообще очень просто готовятся. Ну, можем показать, как их готовят, но просто, мне кажется, не так они популярны все-таки в России, чем здесь. На Ютубе, в принципе, вы можете зайти ко мне в профиле, в шапке профиля есть ссылка Top-Link, вы кликаете на нее, и там выходит как раз мой сайт, и все социальные сети, все ссылки там WhatsApp, Telegram и YouTube. Oui. Alors, on peut faire quelque chose de très très bien, c'est super bon, c'est l'entrecôte à la bordelaise. C'est très rapide. Кстати, можете сделать тоже антрекот по-бордоски. Правда, он уже готовил, но не в прямом эфире, мне кажется. Просто я снимала сторис небольшие. Это тоже очень быстро делается, очень вкусно. И действительно, прям вот буквально 10 минут, и все готово. C'est très rapide, c'est très effosé, échalote et tout. Je ferai, on postera, je préparerai et on postera. Vous verrez, c'est très bien, c'est excellent et vous allez adorer. Вот, он сделает тоже. Alors, on regarde notre clafoutis quand même. Où est-ce qu'il en est? Bon, c'est pas mal. Ça monte, ça monte, ça monte. Voilà. Vous voyez? Oui, c'est combien? Oh, il reste encore 5 minutes. Alors, qu'est-ce qu'on va faire après? Véro, qu'est-ce que nous allons faire après? Bon, une fois qu'il est cuit, notre clafoutis, on va le sortir. То есть после того, как он у нас будет готов, мы его будем доставать. Et on va rajouter, alors c'est pas une obligation, le sucre glace, d'accord? И мы будем добавлять именно как раз пудру, сахарную пудру, но это не обязательно. Кто не любит сахарную пудру, можно не добавлять. D'accord, voilà, ça c'est très bien. D'ailleurs, ça me fait penser à quelque chose. On pourrait peut-être faire un jour un millefeuille en dessert, ça peut être bien ça. Кстати, Доминик предлагает как-нибудь сделать еще мильфой, это 1000 листочков, но он очень похож на наш русский Наполеон. Сразу говорю. Oui, c'est comme le gâteau russe Napoléon. Ah oui, c'est ça, comme le gâteau russe Napoléon, exactement. Oui. Oh, mais ça se fait beaucoup. Et tu peux préparer quelque chose magnifique de crevettes. Des crevettes, avec des crevettes. Avec des crevettes. Oui, on peut, oui. Très joli. Voilà. Bon, bah écoute, ça se présente quand même pas mal. Hein. On est très content. Notre clafoutis il monte, donc c'est parfait. Alors j'espère que vous allez nous faire ça, hein, et nous envoyer des photos. Ну вот, видите, уже все. Хоть он выглядит, может быть, не супер красиво, не супер эстетично, но это действительно очень вкусно. Я вам гарантирую, что это очень быстро съедается. И оно очень легкое, потому что теста действительно не так много, как кажется. У нас больше получается именно фруктов. Ага. Elle va préparer aussi, même avec le rhubarbe. Oui, on peut préparer avec la rhubarbe. Вы можете... Alors, avec la rhubarbe, il va quand même falloir, alors je conseille de le mettre à mariner un petit peu. Единственное, что ревень немножко нужно замариновать в кирше, да, то есть это, кстати, мы в сам вот этот десерт, в сам клафути можем добавить также ликер, да, то есть либо вишневый ликер, либо вот кирш, да, то есть это такое настойка немецкая. Parce que les cerises qu'on a pris là, elles sont pas trop sucrées, donc c'est bien, il y a un contraste entre la pâte qui est sucrée et le fruit qui l'est moins, d'accord. La rhubarbe, c'est un fruit plutôt acide, d'accord, c'est plutôt acide, donc on peut le mettre un peu dans le kirsch, parce qu'on peut rajouter un peu de kirsch dedans si on veut. Oui. Qu'est-ce que j'ai dit? Un petit peu, то есть мы можем действительно добавить чуть-чуть алкоголя туда, да, то есть это если вы любите. И по поводу, да, ревеня, то есть лучше его вымочить сначала в кирше и потом уже как бы делать с ним, потому что с ревнем тоже, ну, Доминик любит ревень, поэтому я не очень любительница. Dans votre maison, c'est pas 5 étoiles encore Michelin par hasard?
Нет, у нас нету 5 Мишлен. Вообще 5 звезд не бывает. C'est plutôt la joie de recevoir et de faire plaisir. Это действительно радость вас видеть и радость сделать приятное, так как сегодня действительно, вот видите, такой незапланированный у нас эфир получился. В записи обязательно будет, я сохраню, если, конечно, Инстаграм все позволит нормально. Вот. У нас, в принципе, 47 секунд, да, то есть, но видите, у нас уже практически все. Смотрите, какая красота. C'est déjà très joli là, hein? C'est très beau. 180, on n'ouvre pas le four, on ne regarde то есть pas. 180 градусов при, да, то есть с конвенцией плита у нас, да, то есть постоянная вентиляция идет, поэтому она достаточно, ну, больше получается, чем даже 180. И здесь главное не открывать духовку. И даже когда она закончит сейчас у нас выпекаться, то есть мы ее выключаем и сразу не вытаскиваем, иначе он у нас осядет. Rhubarbe, j'adore. Oui, rhubarbe, c'est bien, ouais. Pomme aussi, ça peut être bien aux pommes aussi. Nous sommes très contents de préparer avec vous. Nous pouvons donner pour vous étoiles. J'ai fait pelmeni. Je regarde votre direct et j'ai compris que je veux pas maintenant le pelmeni. Je veux maintenant le clafoutis. Bon, c'est fini. Hein. On va terminer 20 minutes, c'est fini. Hein. Terminé. D'accord. Donc les 20 minutes, c'est fini. Voilà. On va pouvoir sortir notre clafoutis. Voilà. 5 étoiles Michelin. Voilà. Donc là, je coupe. Вот, все, он, скажем так, да, то есть выключил плиту у нас, да, то maintenant, есть... je vais donc le sortir. Non, tu peux pas sortir. Bon. Il faut rester 10 minutes, tu me dis, avant. 10 minutes, mais parce que pour que c'était... En fait. Non, pour que tu peux pas sortir comme ça. Ouais, c'est pour ça... Доминик решил вам тут сразу показать. Я говорю, да, я говорю, ты же не можешь вытащить сейчас, он сейчас осядет сразу же. Вот, то есть мы ждем еще немножко, да, то есть я выложу обязательно фотографию или видео, как у нас это получилось, и вам представлю на общий суд. Je pense que oui, je vais après. Je vais faire après. On va montrer bah après, oui, bien sûr. On fera une photo, on va vous montrer un petit peu ce que ça représente. On fait le tour? Allez, oui, allez, bon hop. Allez, ça y est, me revoilà. Ну вот, он здесь уже, с другой стороны. Вот. Ну что, потому что я боюсь, что у нас скоро даже эфир закончится. Белые грибы он пробовал, да, то есть ему нравилось, и маринованные грибы тоже в Самаре он пробовал. Кстати, мы вчера делали окрошку. И comment tu as trouvé les окрошка? Le soup. Excellent. Великолепный. Ему понравилось, oui. потому что у нас был квас для окрошки. Я покупала в русском магазине все ингредиенты, и вчера я готовила окрошку. Ему очень понравился. То есть он очень любит, когда действительно различные вкусы, да, то есть вот так вот. C'est pas ma spécialité. Он не может это готовить, потому что это не его специальность. Вот, это уже моя специальность русская. Merci beaucoup pour votre accompagnement. C'était excellent. Merci. Vous êtes très positif. Vous êtes excellent. Merci pour l'émotion. Vous êtes super. Я просто перевожу сразу же на французский. Il y a une personne qui comprend pas les окрошка. Ah bon? Ну, это на любителей, естественно. Ну, просто я давно обещала Доминику действительно показать, да, то есть, чтобы он попробовал окрошку, потому что он обычно у нас там солянку, щи, борщи, это он все очень любит, русское, пельмени, манты, и селедка под шубой, и, в общем, все очень любит. Вот. Merci beaucoup pour votre direct. Спасибо большое. Спасибо, что вы были с нами. Нам очень приятно, что даже не на запланированный эфир у нас пришли к нам наши гости, которых мы ждем всегда и которым мы всегда рады. Доминик все-таки решил вытащить и показать. Все, он говорит, все, давай, говорит, я буду вытаскивать уже.
Ах, какая вкуснота, Allez, какая le voilà, красота. allez, on l'a sorti. Сейчас Le я voilà. покажу. Regardez comment que c'est beau. Regardez-moi comment que c'est magnifique. Посмотрите, какая beautiful. красота. Oh, les aromates. Аромат не передаю, но это очень C'est вкусно. pas beau celui-là? Magnifique. Как оцениваете? On peut pas vous transmettre les Bah oui, parfums, mais c'est l'odeur, oui, ne peut pas. Mais c'est très bon quand même. И это действительно очень легкое. Вот это тесто, оно реально не особо чувствуется, потому что действительно вы будете чувствовать именно вишню, больше вишни. Смотрите, Oui, он c'est протыкает ножом, cuit, то c'est есть у нас все готово, видите? c'est cuit, voilà, il est То есть cuit, нету voilà, c'est теста. bien. Parfait. Вот так вот у нас Excellent. все получилось. И теперь только перед подачей он порежет, да, то есть как бы сначала посыпет сахарной пудрой, порежет, и, естественно, у него своя подача, да, можно украсить веточкой мяты. Oui. Chose importante, dans un plat en terre, c'est mieux que dans un plat en verre. Вообще керамическое блюдо лучше, чем стеклянное блюдо. То есть это его наблюдение, и вот он как бы дает свой, скажем, такой лайфхак. Qu'est-ce que vous faites avec nous? Déjà, bave partout. Да, обязательно приготовьте, обязательно делитесь с нами вашими результатами, отмечайте меня, я всегда выкладываю в сторис, и мы, конечно же, ждем ваших отзывов, что действительно вам понравилось или наоборот не понравилось, да, вот, действительно будем рады. Bon. Ну что, окей. Bon, on va se quitter maintenant. Да. Я думаю, что мы будем все-таки прощаться. Да, вот, надеюсь, что наш эфир и наш рецепт вам понравился, и вы обязательно приготовите в ближайшем будущем клафути. Хорошего вам вечера и с праздником Bon Fête! Bonne fête à vous et спасибо большое d'être au rendez-vous. Большое спасибо, что вы присоединились к нам на нашу незапланированную встречу, эфир. Puis on espère vous voir très vite. Très И bientôt. мы надеемся, что вы все-таки приедете в реале к нам в гости. C'est magnifique. Merci. Bisous. Спасибо большое. Сохраняю.